сутолоке лип, у камней прибрежных, где течет поток торопливый с тибром схожий, с бородатыми двумя гилбис пью, стаканы, сумерки с дымом. Их не знаю, знал родителей только. Что ж, сменяются поколения. Шорох диктофона, щелканье. О, вопросы. Те же, что и я задавал когда-то. Есть ли смысл в жалости и страдании? И возможно ли искусство вне нормы? Точно был таким же. Покуда странный не был испытан судьбой, других, впрочем, судеб не лучше. Знаю, зло прибудет, слепоту можно отчасти развеять, и стихи значительней сновидения. Часто просыпаясь перед рассветом, без страха чувствую, в близкое время, когда новое поколение вкусит слово, соль и хлеб, увидит облако и руины, и когда мне выпадет лишь свобода.